Как перевести выражение «to feel under the weather»? Чувствовать себя под погодой? Бред какой-то. На самом деле, жители Великобритании используют это выражение, когда хотят сказать, что им не здоровится, когда чувствуют, что начинают заболевать. При чем тут погода? Дело в том, что выражение зародилось в сленге моряков. В далекую эпоху, когда судна ходили только под парусами. Во время шторма корабль раскачивало на волнах. И некоторые члены команды заболевали морской болезнью. Это когда тебя укачало и тошнит, или даже еще хуже. Есть две основные версии того, что происходило дальше. Согласно первой, заболевших моряков отправляли в трюм, где качка была слабее, под палубу и подальше от погоды. Позже выражение сократилось до «under the weather». Вторая версия гласит, что капитан корабля вел бортовой журнал, и всех, кто заболел от качки, записывал в особый раздел. Но часто морская болезнь сражала столько членов команды, что места на странице не хватало. Тогда тех, кто не влез в свою колонку, записывали в соседнюю, где содержали сведения о погоде. Там моряки, которым не здоровилось, оказывались под заголовком «погода», то есть «под погодой». Можно не только чувствовать себя не очень, но и выглядеть или на самом деле быть нездоровым. Моряцкое выражение подходит для всех этих ситуаций. Попробуй перевести эти предложения. Пиши в комментариях, что получилось. Милота, годнота и просто классный контент. Подписывайся на Ньюм.